Лучше записывал бы. Ага. Так, звука может быть хватает. Ты же включил? Пробовать не будешь? Я думал, сначала попробуем 2-3 раза. Ну да. Так, ну что, наверное, скажем, что мы будем делать. А все, не давай. Наш челлендж сегодня заключается в силовых на кольцах. Я делаю 60 штук. Я делаю 50. Да. В моем случае, если я сделал менее 3 штук за раз, значит ни один не засчитывается. Я должен минимально за подход сделать 3 штуки. Анатолий минимально должен делать 2 штуки за подход. То, что касается пистоля. Пистоль мы делаем по 50 штук на каждую ногу. И в пистолях в случае то же самое. Минимально должно быть 2 штуки на про ногу, чтобы выйти потом в концу на 50 штук. Все, вот такие наши задачи. Сейчас пробно сделаем по разу, может быть. И начинаем. Нормально. Так как камера далеко, мы решили прям здесь делать. Далеко будет. Чуть сюда вышел так. Здесь выйдет по телесу. Даже я могу. Камера хорошо берет. Да, камера, да. Окей. За голову руки, да? Руки головой. Не надо ладошками прикасаться, чтобы запачкать голову и просто тебя в моем случае руки вернешь. Да. Вот кулаки приложил. Кулаки приложил к голове, вот так вот пальцами. Вот так работает. Короче, то, что касается пистоля, нельзя прикасаться, кроме подошвы одной ноги, на которой ты работаешь. Другие части тела не должны прикасаться полностью. Если пятки прикоснулся, коленом, там, ягодица, это не считается. Опять два Леши. Да. На ту ногу, которую сделал Паша. Даже может 4 даже Леши. 4, если ты минимально 2. Один, ты делаешь на каждый раз. А если ты делал 3-3, то может только по одному Леше. Ну, я не знаю, ну туда. Короче, кошельком нельзя. Считать туда ходить, а воду пить здесь. А что, ты что, фуру сделал? Да сколько минут ты сделал? Ну сколько, просто чтобы я видел, сколько я работаю. А, все. Так, я все включаем, начинаем, да? Готов? Давай. Пошло. Поехали. Неправда, над нами ни бездна, ни мрак, Ототрёшься. каталог наград и возмездий. Любуемся мы на ночной зодиак, на вечное танго созвездий. Глядим, прокинули головы вверх, безмолвие, тайну и вечность. Nein. Calisthenics. Nein, Calisthenics. Jugend trainiert für Olympia. Nein. Also, ich habe von allem etwas probiert. Auch Radfahren, Jogging, Calisthenics mit anderen Körpergewicht. Das sind sehr schwierige Sachen. Вместо крога льет звездную воду чудак водолей, бездонную Eigenes Körpergewicht nach oben.
super. Danke. Aber so machen, bis sie zur Rente kommen. Immer. Jedenfalls, Immer Sport machen. das ist unser Ziel. Meins auch. Aber es geht nicht mehr so. Ja, Den Besuch hätte ich gut gemacht. Das ist toll. genau. Ja. Aber ein bisschen bewegen geht immer. Fast jeden Fall. Das, was fehlt, das muss immer gemacht werden. Genau. Leben ist Kampf und Bewegen, also muss immer. Mahlzeit muss man verdienen. Ja. Und wenn man gegessen hat, dann abarbeiten. Schönen Sonntag noch. Ebenso, danke schön. Отстрелялся в коне, он мается, копья ломая, и может без страха резвиться телец на светлых урочищах мая. Из августа изголодавшийся лев глядит на вена в апреле. Близнецам свои руки воздев, нежнейшие девы, созвездия дев, весы превратили. Если я общее число на ноги пишу, а потом будет, ну, суммироваться, значит 100 должен сделать. 150, да? Ну да. Как нить Ариадной конкретной, Ты можешь сделать и больше, значит тебе больше паузы нужна будет. Я первый раз 8 сделал, второй раз 6, можно что ли? На ноги. А это тоже 2 и 3. Когда на 20 свои 50 сделать, то ты прекращаешь. Ты уже 3 раза сделал? Или 2 раза? 2 раза я сделал. Я тоже. И я тоже делал. Уже получается у меня 6 и там 6-6. Сейчас попробую для разнообразия чуть побольше здесь сделаю. Один раз хотя бы 40 сделал. Ты оторвешься далеко. правил он их драгоценный металл, и тайна доступною стала. У нас есть. Вот пистолет есть. 8, 6, 6. Пистолет тебе надо записывать или нет? Если так. Это сделал. Один меньше. Не получается 11. Хочешь это записывать себе? Что могу запомнить? Если надо будет, запишешь себе отдельного. Рядом столбик. Я могу. То, что я отнимаю. Вот. Десятки, да? Например, одну Я за десятку. 12 сделал. Минус 1. Минус 1. Здесь 12, а здесь 11. А. У меня здесь, мне здесь 50. На ноги 50 надо. А там мне 60 надо. Потому я могу на ноги всегда чуть поменьше делать. Например, за 12 руки.
7 минут уже прошло. Сколько сделали? Guten Morgen. Guten Morgen. Jetzt schreibt ihr. Ja, muss schreiben. Okay. Ein Buch, sie schreibt ein Buch. Alles in Archiv muss, Archiv. Einer schreibt mal Freunde, die das super. Wir stunden bei Filmen. Das ist Wir machen eine Challenge. Schießt du und Ringe. Hier wichtige Pause einschätzen. Sonst zum Beispiel, ich muss mindestens zweimal machen, Masala Albert dreimal. einfach bloß 3 mal, du nur 2. Ja, Ja, unfair. ja, das ist älter, weißt Ja, du. genau, und selber. Ja. Ich bin leichter. Ich bin Viertelgewicht. Er hat fast 100 Kilo. Und insgesamt, er muss 60 machen, nicht 50 Masala. In 40 Minuten Ziel, aber schauen wir mal. Aber wenn Pause nicht richtig einschätzen, einmal, dann gilt nicht. Das ist, ja, dann Minus. Weiter viel Spaß. Danke. Это не нужно. А? Это не нужно. Это нужна испанка. А это такая лавка такая. Может, сестра или любовница, или хрен знает. Бывает, мальчик. Она, я уже знаю. Она разговаривает довольно сильным акцентом. Он даже вынужден с ней разговаривать на испанском языке. А можно испанском. Она по-немецки плохо понимает. Ну, как бы может, но... Ну, ему самому как бы интересно эти испанцы знать. Потому что несколько раз в году ездит в Испанию. И там у него с этим... с тестом. Очень разговаривает на испанском.
Или 6,24 плюс 16, ну, 40 штук уже. Что уже 40-40 и 20-20. Не, 20-20. Ну, мне так нет. И как это 5 делаю, у меня будет 19. Шнурки тоже будет выбивать дыхалку. Алло. Четыре. Молоток. Так, что херачишь? Это интересно сейчас. По минус 11. Так мне легче. Сразу своя. Стратегия. 4.
Везде 4 48. Не все ли, на. Ком добавим, смотри, Сюзанна. Я чувствую, спина, блин, широчайшая, конкретно задевались.
Или 3,24, да? 6, 7, 8, 24. Ты ракету уже сделал? А? Ну, у тебя минус. Нет, там. А, это минус 7. 42, 43, Минус 7. 43. 43, минус 7. О. Минус 7. Плохо идешь.
воды потеешь, блин. Еще больше, да? Я говорю, немного идти просто потом. А? Ну, неплохо, наверное, думаю, да? Ну, хорошо. Когда закроешь, можно засекти время, да? — 48 плюс 32, 80 плюс 10, 90. Еще десяточку. Здесь. Десять. 37. Вот ты отрываешься, пипец. Если я не ошибаюсь. Короче, она не узнала. Не узнал? У нас у нее 1000 было. 1000, больше 1000. Ну вот, на больше 2000. Ну вот она у нас 2005. Ну, как-то так, наверное. А она у нас одна.
Ноги закрыл. Ну, Да. А руки отстают эти. Конкретно отстают. и 4 осталось. А, ну 10. Силовых. А здесь осталось у меня 3, 4. Если я четверку сделаю, и 3 сделаю, это точно. И жрал. Я только открылся, он закрылся. Я еще не закрыл. Я шучу. Ладно. Алло. Полностью. Так? Полностью. Что там? 36. 36. Запомнил. 36. У меня еще нет. Там тоже не беда. Я думаю, в лучшем случае я за 40 сделаю. Думал. При такой жаре, блин. Так, еще пятерочку. Смотри, силы делиться, вот я не сделал молоко. Да, Пятерочка тебе 3-2 надо сделать. да. Или 3 раза по 2. За 51 будет. Чтобы не было молока. Я имею в виду. Да. Я думаю, сейчас тебе лучше хорошо отдохнуть и троечку сделать. У меня, по идее, всю дорогу шел к троечке. Ну вот сейчас Всю дорогу. набери сил, сделай троечку и потом закроешься двоечка. Так я думаю, как смотри сам. Ты себя лучше, наверное, сделаешь. Да. Тут иной раз. Да, молоко не хочется. Это за 36 минут и 36 секунд на спидометре показало. Ну, здесь хорошо я рассчитал пистолетами. Прямо как-то интуитивно, прямо я четко рассчитала. Прямо интуитивно. Вот я и стараюсь. У тебя еще минуты 15. Отдохни, встал последний момент. Я буду стирать. 40 закрыт. 48 лет, 50 раз 40 минут. Положил 7 минут на полке лежит. А
молодцы. А то у тебя еще теперь прям сейчас 40 секунд. Да, 40 минут. Раз. Азот тоже 36 секунд. 36 секунд. У меня 36, у тебя 39, 36. Фу. 50 раз, ну это круто, да? На 40 секунд, 2 минуты. Ты отстал от всех, блядь, от других, блядь, ты думаешь, ебаный в рот. Когда же я уже буду, блядь, в своей тюрьме? Я когда приходил к этому Анге, фитнес, что ли, где мне там свет, я вот эти все снаряды смотрел, на турник сверху смотрел, Что заржавело, блядь, так хочется. что-то поделать. Ну, как вот я хочу один человек сделать. И потом буду снимать. Я не знаю, могу это. Ну, сам не знаю, просто пробовал. Каких напрягов. Чтобы- Удачно повесил, мне нравится. Я думал, я буду царапаться об этот замок. Нихуя, блядь. Это правда. Да, прекрасно, я сам не ожидал. Блин, удачно. Вот я хорошо. О, удачно. Что, ты сам или ты? А, не, легкий. Тут проходку сделал. Хватит. Взорвался? О,